Юридически Бахмут взят. Интересный термин придумал Куховар Путина Пригожин. Симоньянщина какая-то. Помните, как Маргарита Симонян заявила, что Киев был взят, потому что российский десант находился в Гастомеле. Киев как таковой мы победили в первую неделю. Мы его, напомню, ну просто мы в Гастомеле уже были, везде были, взяли фактически, да? Вот теперь аналогичную чушь несет и Евгений Пригожин относительно Бахмута. Подпишись на наш канал и поставь лайк. Напиши комментарий. И что думаешь о взятии Бахмута по Пригожински? Пахан ЧВК Вагнер вчера ночью показал тряпку на палке возле городской администрации Бахмут. Под покровом ночи. Интересно, а почему не в полдень? Пригожин пафосно посвятил свой перформанс свежезашкваренному татарскому. 2 апреля 23.00 ровно. Сзади меня здание городской администрации. Это российский флаг. Юридически мы взяли Бахмут. Знамя ЧВК Вагнер. Это эти парни брали Бахмут. Юридически он наш. В западных кварталах остался противник. Повесить тряпку на здание – это еще не означает, что в течение следующего часа ты это здание сможешь удержать. Тем более, что тряпка ЧВК Вагнера была не повешена на здание администрации города за его спиной, а была в руках Пригожин. Забавно и то, что Женя упомянул в своей триаде исключительно вагнеровцев. А как же подразделения 51 и 136 ПДП, 106 ВДД, а также 98 ВДД, которые оказывают сейчас поддержку вагнерятам из-за колоссальных потерь и невозможности их своевременно компенсировать? Александр Коваленко, военно-политический обозреватель группы «Информационное сопротивление». Почему тряпку на палке Пригожин посвятил татарскому с огоньком, завершившего свой преступный и никчемный путь военного преступника? Если из за его возможность повыпендриваться в городской черте Бахмута отдали жизни десятки тысяч вагнерят, Владлен заслужил больше? Конечно. То, что у Пригожина хватило смелости выбраться в Бахмут на линию соприкосновения для того, чтобы снять свой перформанс, это отдельная история. Но то, что он в военном деле на уровне пустоголовой балаболки Симоньян, это факт. Вот как отреагировал на эту новость украинский герой, который обороняет Бахмут. Боец записал видео, в котором говорит, что Пригожин может и взял Артемовск, но Бахмут он точно не взял. Ребят, ну, Артемовск он, может быть, и взял, но Бахмут нет. Бахмут стоит, Бахмут держится. Ну и учитывая совковый менталитет, они все еще полагают, если захватить какое-то админздание, они будут контролировать весь город, или у города станет их, или, блядь, или еще что-то, я не знаю. Андрей Ермак, глава офиса президента в своем телеграм-канале, написал, что Бахмут – это Украина. Спокойно реагируйте на фейки тех, кто придумывает победу, которой в реальности нет и не будет никогда.